Приветствуем вас, дорогая церковь, великим именем Иисуса Христа. Псалом Давида. Боже, будь милостью к нам и благослови нас, освяти нас лицом Твоим. Да бы познали нас земле во всех народах спасения Твоего. Да воспалят Тебя народы, Боже, да воспалят Тебя народы всех. Да с племена, ибо ты судишь народы правильно, и управляешь на земле племена, да воспалят тебя народы, Боже, да воспалят тебя народы всех. Земля дала плод свой, да благословит нас Бог наш, Бог наш, да благословит нас Бог, и да боятся Его все пределы земли. Сейчас к ja po si zemni chushini Отец Небесный, мы обращаемся к Тебе во имя Иисуса Христа и благодарим Тебя за сегодняшний день, за дар жизни на земле, за дыхание жизни и за то, что мы можем прославить имя Твое. И просим Твоего благословения на сегодняшнее служение. Дай нам мудрости в понятии слова Твоего и принимать его в своей жизни за все. Во имя Иисуса Христа просим тебя. Да? Аминь. Аминь. -а -а -а.